подарим тебе, допустим, велосипед. Кто уже хотел взять этот велосипед? Сразу, моментально. И не только, это касается не только велосипеда, это касается всего, всего процесса нашей жизни. сегодня решение проповедь, название «Сейчас не время». Да, вот собирал. «Сейчас не время». Это как... Давайте откроем Луки 15, голова, и все это знали и все как Сын. Заметьте, эту притчу знает каждый, и я, прежде чем начну зачитывать ее, я хотел бы рассказать, что в то время, когда Иисус рассказывал эту притчу, то надо было, надо было понимать, что наследство делилось от старшего сына. Большая часть наследства принимал старший сын. Младший сын, если подошел бы попросить у отца наследства, то он бы как бы признавал, что отец умер. Просто так, да. Смотрите, и он подошел, требуя у отца, дай мне, говорит, мою часть имения. Хотя еще не было времени. Не время мы знаем дальше, дальнейшее про продолжение этой притчи, что он пошел, ушел, забрал свои ну, имущество, которое принадлежало ему. Он пошел, тут, а она его была, имущество принадлежало ему. Наследство это его было. Наследство. Мы понимаем, что если наследство, то оно принадлежит кому бы то ну, вот кому наследство это принадлежит, то считаешь его, правильно? Смотрите, он, он знал, что это его наследство, но он взял это наследство и Пошел, он расстраивал, он распорядился ему по, своим, по своему уму. Но тогда было еще не время брать это наследство для него. Смотрите, когда он э, в конце концов пришел в себя, он пришел в себя, и он понял, что он сделал глупость. Он пошел ко всему и он сам попросил прощения. Ну, давайте, э, глава там, четвертая глава. Первого стиха. Это апостол Павел уже говорит, смотрите, еще скажу, наследник доколе в детстве ничем не отличается от раба. Аминь. Хотя и господин всего. Наследник он владеет всем. Понимаете? Но если он в детстве, он еще не научен, как пользоваться тем или иным, э, то, что ему принадлежит, то... Ну, Понятное дело, что он, он будет поступать как будный сын, но разстратится все. Знаете? Давайте еще раз притчи. Это 20 глава, 21 стих. Наследство, поспешно захваченное в начале, не благословится впоследствии. Каждый из нас не только ну, Когда мы начинали служение, я приведу ну, пример. Кто хотел получить... Велосипед, ну, побыстрее, как бы побыстрее. Знаете? Или какой-то, ну, что, угодно. Тут же телефон, тут же работу, тут же деньги, которые мы, ну, порой это, ну, за деньгами. Кто хочет получить? Каждый. Каждый здесь хочет получить э, свое наследство, и чем побыстрее. Понимаете, Смотрите. Но готовы ли мы к этому наследству? А то были ли мы к этому наследству? В эту зиасто, в голова, стихе там говорится, время распрасывать камни, время собирать камни. Всему свое время. Это мудрая книга, да. которая говорит а, обо всем том, что если мы будем делать так, но если мы чуть-чуть потерпим, чуть-чуть, совершенно чуть-чуть, то все, все оно будет наше. Без, без, без никаких усилий, без никаких приложений ну, в, ну, в это вот. Оно все будет наше. И оно и, на, и так и нам принадлежит, и так нам принадлежит. Знаете, смотрите. Давайте вот э, богатый юноша. Матвея, 19-16. Смотрите, тут э, подошел человек, молодой человек, который имел все. Имел все. Правильно? Ну, у него богатство было, короче. Давайте я зачитаю эту историю. Матфея 19 глава, 16 стих. И вот нефта, подойдя, сказал ему, учитель благи, что следует мне сделать, что, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную? Он же сказал ему, что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Если же хочешь войти в жизнь вечную, соблюдай заповеди, говорите ему, какие? Иисус же сказал не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй. Посчитай отца и мать и люби ближнего своего, как самого себя. И он говорить говорит ему, все это я сохранил от юности моей. Чего еще мне надо стоять? Знаете, смотрите, здесь многие могут сказать, э, все у них хорошо сейчас, до данный момент. Они не, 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 курят, они не пьют, знаете, и что нам нужно еще, чтобы сделать, ну, чтобы принять эту свободу, которую мы, за которую мы пришли сюда, что нам нужно еще сделать? Я знаю. Иисус сказал ему, если хочешь быть совершенным, пойди продай имение твое и раздай нищим. И будешь иметь сокровища на небесах. И приходи, и следуй за мной. Приходи, следуй за мной. Смотрите, если мы привыкли к материальному духовного нам не видать. Если мы больше прилеплены к материальному, духовного нам не видать. Каждый ищет своего. Мы знаем это с этой книги. Чего ищешь ты? Чего ищешь ты в этом мире? Когда ты пришел на реабилитацию, ты поломанный был, изломанный судьбой, ты опустился уже ниже принтуса. Я точно такой же был. Точно такой же и я был. И когда мы... Мы становимся виновными, мы приходим в себя, но мы, на что мы направляем взор? На материальное или а на духовное? На материальное или а на духовное? Материальное оно придет, но оно никуда ни от нас не денется. Если мы будем искать прежде Царства Божьего. Иисус сказал, ищите прежде Горнего. Горнего ищите, Царства Божьего ищите, и все остальное приложится к нам. Смотрите, учиться, учиться, чтобы, чтобы это все, что нас, все то, что наше, оно осталось у нас. Нам нужно этому учиться. Нам нужно учиться правильно пользоваться деньгами. Нам нужно правильно учиться пользоваться телефонами. Нам нужно правильно учиться пользоваться нашим временем. К чему прилеплено твое сердце? К чему прилеплено твое сердце? Если ты, ну, ты, мы знаем, каждый из нас знает нашу свою проблему, да? Мы поэтому пришли сюда. И какие вы пришли, каждый из нас помнит. Были такие случаи, ну, на реабилитации. Я поеду поздравить маму с днем рождения. Приеду, все хорошо будет И какой он приехал. Маме 20 лет кололся, 20 лет ну, не помогал маме. Ну, вообще забыл за о Кто такие родители были вообще для него? Он пришел неделю, две по полной реабилитации, что маме надо забор поехать покрасить, помочь. Зубы надо поехать повставлять. Ну. 300 причин. Миллион причин, чтобы дальше... Ну, все нормально, вроде бы, все хорошо, правильно? Мы же видим, что ну, здоровый человек, он соображает толково, и вроде и поэта говорит, ну, вроде нормально. А? Но, смотрите, как Иисус говорит. Это говорит в Матвея 11 -го, 28 -го стиха. Придите ко мне, туждающиеся и обремененные. И я успокою вас. Возьмите иго мое на себя, ибо я научу. И научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем и найдете покой душам вашим. Ибо иго мое благо, и время мое легко. Время его легко. Хотя, смотрите, что такое время? Это обременение. Обременение, знаете, Это, ну, ноша какая-то. Это, ну, это, ну, это, да, забота, спасибо, брат. Это забота, это какая-то ноша, то, что мы носим в себе в голове. Но если мы приходим к Иисусу с этим вопросом и возлагаем все это на Него, потому что нам написано, возложите на меня все ваши нужды и заботы, потому что Он печется о вас, Он знает каждую нашу заботу. Он знает каждую нашу проблему, каждый наш вопрос. Знает. И если я придя к Богу, я говорю, Господь, вот это я не могу разобраться. Помоги мне, пожалуйста. Помоги мне, пожалуйста, разобраться с этим. Что думаете, у нас вас? Нет. Если каждый из вас здесь, просто задумайтесь, каждый из нас вот ну, в течение обстоятельств, что вы здесь? Или в э, э, течение обстоятельств случайность это, что вы здесь? Или закономерность? Нет. Я так, ну, смотрите, вот так вот я жизнь, ну как вот ну, что ну, это закономерно было, чтобы я был на этом месте. Аминь. Тоже, точно так же, точно даже каждый из нас. Мы думаем, что мы где-то придумали, вот, ну там туда, там, туда, ну, потому что там ну, как-то лучше относятся или как-то хуже относятся. Где, ну, где как? Каждый выбирает по своему сердцу. И каждый здесь из нас для того, чтобы получить эту свободу. Получить свободу, в первую очередь, видимая свобода это от наркотиков, от сигарет, от алкоголя. Да, это видимые такие проблемы. Но невидимых проблем гораздо больше. Гораздо больше. Гораздо больше. Нам нужно получить свободу от всего. То, что меня нагружает, то, что меня приводило в, этот, в это состояние, в котором я был. Гордыня ну, преткновение на чем-то. Понимаете? Это все нужно, это, с этим нужно работать, каждому из нас работать. Чтобы пройти в полный возраст Христов. Чтобы уже не быть ну, наследниками, но рабами. Чтобы быть действительно наследниками. Слово Божьего, которое обетование, которое Господь записал на небеса. Каждого каждому записано обетование. Но то, как я им пользуюсь. И буду ли я им пользоваться, или для меня достаточно до какого-то уровня пришел, все, ну, все, у меня все хорошо. И что вы можете рассказать? Я пошел. ма здесь ну, ничего хорошего, ничего у меня хорошего не научил. Я пошел. А учился ли ты, брат? Учился ли ты? Что ты делал в тех случаях, когда ну, какие-то ситуации прорывчались между братьями? Ты подвыкашал голос, как тебя реагировало внутренне? Учился ли ты сдерживаться, учился ли ты смиряться в, этом, в, этих, в этих случаях? Учился ли ты просить прощения? Учился ли ты любить? Каждый здесь взрослый человек, ну что еще ему у вас научить? Я буду совершенно еще ему учить. И тем более я вас не смогу поменять. Если сами не захотите. Аминь. Каждый должен захотеть это сделать сам. Аминь. Каждый должен прийти в себя и очнуться, что мы хотели рожки. У свиней хотели это брать. Рожки. Но Бог предлагает намного лучше. Намного лучше. Если мы, ну, понимаете, если мы идем к этому наследию и говорим, давай, Господь, все, я уже готов. Он в своем может благословить каждого здесь и деньгами, и квартирами, и женой, и дачами, и всем, чем захотите. Но вывезем ли мы? Вывезем ли мы ну, вот это благословение, которое он может дать вот так вот, ну. Просто вот если только дай килограмм, э, мешок 50 -ки килограммов, ну вот он твой, на, с сахаром. Неси. Он понесет его? Нет. Он не сможет. Точно так же из-за каждого из нас. Точно так же из каждого из нас. Если мы не сможем это вынести, ну он не даст нам этого Бог. Время разбрасывать камни, время собирать камни. Но если Бог дает, если мы пришли в этот возраст Христов, который мы уже можем получать, эти благословения, которые мы научились пользоваться чувством навыком, приучены, где добро, где зло, и как мы их распределяем, эти наследства, то смотрите, что происходит. Я как-то рассказывал здесь ну, рассказ притчу про жизнь конфет. Помните? Я повторю этот рассказ. Лавка была, ну, время там, никакое, я не знаю, какое время, в лавке продавали конфеты. Продавец стоял, ну, за лавкой, ну, до двери там, метр два, и возле входа стояла такая стеклянная большая ваза. Такая, как в круглая такая, знаете, полная конфет была. Полная-полная конфет. Малыш подбежал маленький, ну, лишь шесть, там, беспризорник сирота. Стоял, он ну, смотрел на эти конфеты, ну, он так любовался этими конфетами, ну, хотелось знаете, как ну, Хочется, аж не могу. Он смотрел продавец посмотрел на него, говорит, ну, сжарился, говорит, иди бери. Просто стоит смотрит. Ничего не говорит, просто стоит смотрит. Он говорит, иди бери, я тебе разрешаю. Просто стоит смотрит. Подходит продавец к нему, говорит, бери конфеты, я тебе разрешаю так и смотрит. Вообще даже слова не говорит. Ну, он берет, короче, сам, в конфет, дает ему, тут такой взял, спасибо, говорит, ты а что ты сам брал? Говорит, потому что у вас ладошки больше. Потому что, говорит, у вас ладошки больше. Если мы дождемся этих благословений от Бога, и сами захватим, что мы, что мы можем там унести. Но если это будет благословение от Бога, они будут в два или три раза больше того, что мы ожидаем. Того, чего мы ожидаем, оно будет превышать наши ожидания на много раз. Если мы где-то не приткнемся, что нам не дали то или иное, если мы не... Ну, оно мое, оно мое, дай мне сюда. Я отдаю. Каждый может взять то, что его по праву, оно ваше. Но принесет нам оно пользу в данный момент. Что ты оно пользу в данный момент? Как ты будешь распоряжаться ему? дну в этот момент, что ты, что ты получишь? Но если Бог дает, Он дает с благословением, с любовью, с нежностью. И ты когда получаешь, радости твоей нету предела, границ радости твоей. Мы порой вот, но... так здесь есть такие братья, которые ну, пришел на реабилитацию неделя, две месяц, все, я готов работать. Ну иди работать. Иди работать. Месяц, два, три, нема. Брат, улетел. Где? Ну, взял работу, значит, не вовремя. Я же не запрещаю, пацаны, я брат, я не запрещаю вам работать. Ну, будете ли вы благословлены в этой работе? Получите ли вы удовольствие от этой работы? благословение от тех денег, которые вы зарабатываете. В этом смысл. Всему свое время. Всему свое время. Поэтому думайте, пожалуйста, братья, ну реально, когда вам молитесь об этом, задавайте Богу вопросы, когда у меня время подойдет идти на работу, когда у меня время подойдет, ну, Взять телефон тот же. Когда у меня время подойдет пользоваться деньгами. И умею ли я пользоваться деньгами? Когда у меня будет свободное время, чтобы у меня никто не ограничивал. Можешь ли ты пользоваться этим временем? Что ты будешь делать в это время? Кому ты будешь больше отдавать предпочтения? Богу или себя уважать, свою плоть наполнять? Телефон это вообще, ну... А телефон без интернета? А это вообще... Да? Это, это вообще... Смысл? Как же ну, все происходит? другое без интернета? Телефон 200 мегабит в день. Ну, Но... да. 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 Смотрите. Все это, да, смешно. Все это, да, мы можем обговаривать, мы можем спорить с этим, мы можем доказывать, что у меня все хорошо. Но когда ты останешься один на один, ты задашь себе вопрос. Или просто когда э, тоже телефон у тебя появится, ты посмотришь, что ты смотришь. Что ты смотришь? Что ты смотришь в телефоне? Когда утром где просыпаешься, что ты первое открываешь? Телефон, Библию. Библию, да нет, я Библию беру. В телефоне Библия есть. Открываешь эти Библию на самом деле. Или ТикТок, или ленты какие-то, или Фейсбуки. Что ты первое открываешь? ТикТок. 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 Видите, брат, да, что... Видите, если мы будем чувством наука проучены, когда мы будем просыпаться э, не по подъему, чтобы нам говорили, что у нас есть тайная комната, а когда я иду в тайную комнату не по принуждению, а по собственному желанию, потому что я знаю, что меня ждет там, кто дал мне эту свободу. Он ждет меня на том месте, там, где его оставил вчера. И он тебя не навязывает это, он просто будет ждать. Он будет ждать тебя до тех пор, пока ты... Ну вот, может, что сегодня сходить, ну, все, пришло. Друг Иисуса, мне очень понравилась эта проповедь Шаповалова. Там у него такие моменты есть, которые он говорит, сын, говорит, э -э, как маленькая тень моя была. Притягивается, сижу в кабинете, он приходит тихонько, садится на стол и смотрит. Смотрит, как я работаю, что я делаю. Я говорю, сын, а ты что-то хотел? Нет. Я говорю, можно я здесь просто посижу? Его желание быть в присутствии отца, просто в присутствии отца. Просто любоваться отцом. А когда, говорит, неделю не ма, ну, две недели не ма, прохожу мимо комнаты, сын играет в игрушки. Ну, папа машину ему новую купил. Бог благословил на работу мы уже забываем где-то об этом, о присутствии Его, о той свободе, которую Он нам дал. О том направлении, от чего мы сюда пришли, для чего мы пришли вообще сюда. Чтобы получить свое или Божье. Чтобы получить свободу от этого своего. Помните, если Бог дает, у него руки больше. Аминь. У него руки больше. Нам нужно только немножко подождать. Подождать своего времени. Когда время придет собирать. Когда время придет собирать, но вы узнаете об этом. Еще такой пример, как бы, с дверями. Если двери открыты, если Бог открывает двери, то никто их не сможет закрыть. Но если они закрыты, мы будем ломиться, сколько мы энергии потратим, чтобы пытаться открыть эти двери, если они Богом закрыты. То же самое, что и с наследством. Если мы пытаемся проломить закрытую дверь, которую поддерживает Бог, сколько мы энергии тратим на это все? Сколько мы сил тратим на это все? Но если Бог открывает, ну вот так вот, раз, два, два, ну, оно работает. И ты идешь и поднимаешь эти благословения, которые рядом с тобой. Которые рядом. В тюрьму начал, ну, в я хочу вам сказать, что 7 лет э -э, назад мы ну, молились, и не спритяй. Ну, предложил, когда он пришел на ну, он уже прошел реабилитацию, он пришел как служитель, он предложил говорит, молиться, за что вы хотите молиться, какое служение хочешь? Я, я не знаю, когда сказал, что я хочу в тюрьму, за ну, ним заезжать, ну, такое слово я не знал, подожди, как, как оно будет. Знаю, но смотрите, если бы тогда, вот именно в тот момент, э -э, открыл, Бог открыл дверь, и все у нас все два месяца в свободе было. И два месяца в свободе, и пять месяцев как я освободился. Как бы я ну, поступал, когда приехал к нему? Ну, уже хотелось домой. по-христиански кто-то сказал. Кто-то сказал бы мне, ну, заносить бы что-то туда начал. Ну ему, так, ну, такой я, я верующий. И тогда было не время. После трех лет, только когда я э, ну, был в церкви, я уже закончил реабилитацию, я уже ходил, э, я поехал в Терситрановск на определенную школу по окончании этой библейной школы я получил посвящение пастора Капулана, который может заходить, заходить в тюрьму. Это было четыре года назад. И еще четыре года оно просто лежало мертвым грузом. Но в этом году, когда пришло время, я поехал в нашу церковь. Хотел, ну, хотел вообще э, через Богу там тюремное служение было. Начал разговаривать с ними. Поехал в нашу церковь, ввел... <coughs> <coughs> бумажки взять, чтобы мне дали ну, сертиф... ну, сертификаты направления. По типа, церкви все хорошо. Так у нас есть брат, который ездит в тюрьму. Слава Богу. Это 4 года уже прошло, после того, как я получил сертификат. И вот смотрите, когда я встретился с этим братом, прошло две недели, и я первый раз приехал в тюрьму. Две недели. Когда Бог открывает, никто не может закрыть. За это время просто мне надо было пройти этот путь, мне надо было пройти путь здесь, на мне надо было пройти этот путь, чтобы научиться быть таким, какой я сейчас, какой у меня Бог делает. Все эти сложности, все эти трудности, все эти ну, поездки, которые были у меня. Это для чего-то мне Бог делал. Чтобы я приобрел что-то. Чтобы я мог что-то нести туда. Чтобы я не, не приехал туда и не начал, как брат моего мурщать. Христианский христианский морщик. Да. И слава Богу слава Богу. Я хочу, чтобы каждый из вас запасся запас терпения. Запасся терпением не столько, ну, насколько вы сможете его терпеть. Бог больше, чем мы сможем вынести, он нам не даст. Но он все равно принадлежит нам. Все эти обетования, которые мы считаем через Библию, все равно принадлежит нам потому как мы дети Божьи. И мы самоследники Иисуса Христа. Аминь. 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 Давайте поделимся. <клышка> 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 Аллилуйя, слава тебе, Бог, слава тебе, Господь Иисус, я благодарю тебя, слава за это время.